На данном этапе закладываем задвижку. Это уже остается здесь 3 метра до крыши. Ну не 3, 2 метра до крыши. Это будет основная задвижка. Выпиливаем кирпичи все под нее. Ее сажаем на такую вату. А вторым рядом кирпичей прикрываем. Тоже такие вот выпиленные. Она вот так вот. Оп, так. Заходит и держится вот на ватке. Она никуда не шевелится. Ее на глину класть нельзя, потому что она выкрашится. Разных температур. Вот, все. Всем привет.